Запрошуємо і до нас. Ольга Єрмілова, весільний організатор. Не, не просто весільний організатор. Найкрутіший э, весільний організатор. організаторів Доброго в Україні це людина зірка весільного бійка. А куди сідається? А, а куди вам зручно там і сідають? Оля, таке враження, що я вас десь бачив. Не знаю. Ви гімнастикою не займалися? На кубку Дірюгіна ви не брали участь? Я взагалі всю жизнь берюсь з полнотою. Так. <laughs> так що в гімнастику, ходять, к сожалению. Ходять, ходять слухи. Що для да. того, щоб... Бути вашим клієнтом потрібно продати квартиру. Скажіть, будь ласка, який це метраж має бути, в якому районі взагалі приблизно вартість квартири? Ну, на самом деле, не все так трагически и печально. Просто, наверное, ми больше соріентированы на клієнтов, которые, ну, скажем, люди, у которых есть свой бизнес. Наверное, да. Или это какой-то, ну, топ-менеджмент, но опять-таки не в понимании Америки, да, где они миллионы зарабатывают. То есть у нас бюджеты несколько по-другому исчисляются. Просто потому, что наши клиенты это люди, которые уже понимают разницу, да, ну, в плате за 5 тысяч гривен, например, и там за тысяч евро, или за 15 тысяч евро. Это ваш бюджет. Нет, это не наш бюджет. Но то есть разница только в этом. То есть те люди, которые понимают, почему они хотят ездить на машине хорошей, а не на маршрутке. Вот и все. А так они точно такие же обычные. Like oh, yeah. сколько yeah. потрібно грошей, но ну, вы все одно можете меркувати велике веселее, uh -huh. среднее бюджетное. 80 людей приблизно, так госты, в среднем ресторане, ну, среднее веселье, скинуть. Очень потребу? сложно говорить о бюджетах, но мы приблизительные цифры, когда вы считывали, мы увидели, что где-то эта свадьба без супершика, Ну, супершик это когда мы везем артистов очень дорогих, да. Потому uh -huh. что если знаете у ваш... кого? Ну, например, в Ване, у... Ваня Ургант стоит 50 тысяч евро за ведение вечера. Знаю. А часто Уган приезжает в Украину? Не просто... ча... Для часто свадеб привозят? не часто. Нет, но в то же время приезжают. То есть несколько раз в год стабильно все вот эти товарищи приезжают и ведут свадьбы. Ну моих моих коллег. Василий Вот. То ну есть, ну и сколько бюджета? В в среднем, среднем, получается тысяча долларов на человека. Это без учета платьев, колец 100%. и всего остального. То есть это мы берем ресторан и непосредственно организация. Почему такие цены? Ну то есть во-первых, если мы говорим о бюджете хорошего ресторана, то в среднем это где-то 200 долларов на человека. Uh -huh. А если мы говорим о флористике, то это и декоре. Это очень важная вещь, потому что, чтобы вы понимали, шьются скатерти, текстиль, э, живых цветов немерено. Да, конечно, под цвет свадьбы, под какие-то элементы, под например. Атмосфера. Да, то есть создается абсолютно все, и порой на декор мы тратим там десятки тысяч долларов. То есть 10, 20, 30 мы можем спокойно убрать на uh -huh. вот цветы, на вот атмосферу, которая создается. Uh -huh. Иногда, когда мы строим шатры, какие-то конструкции сумасшедшие, да, то есть мы выстраиваем, скажем так, ресторан, место. Соответственно, это Шикарно. тоже стоит денег. Да, поэтому вот э, такие вещи. Если мы берем фото-видео, например, то качественные услуги там одной камеры стоят uh -huh. порядка двух тысяч долларов. Вот, то есть это тоже, ну, на большие свадьбы это, как правило, две-три камеры, то есть пакеты доходят. Ходять там до 10-15 тисяч доларів на свадьбу только по хотавідіо. Да. Ну, чому я, чому я маю витрачати от купу грошей да. в принципі на ті речі, які я деякі з них можу зробити самостійно? Навіщо мені потрібно організатор? Но организатор, это вообще такой, да, вопрос, точно так же, как зачем девушки ходят в салон красоты. Я, как я часто говорю, что еще совсем, еще совсем недавно было нормально друг другу стоять стричь кончики, да, и мы как бы не понимали, что, оказывается, можно подобрать правильную прическу, учитывать, какие у тебя волосы, да, угу. и структура, чтобы она правильно лежала. То же самое касается организатора. То есть, прежде всего, это, конечно же, возможность обратиться к профессионалу и увидеть, вот, ну, это не те люди, которым нужно дешево, да. Тут вопрос не в и в дешево, а люди, которые Понимают, что они хотят увидеть что-то необычное, какую-то атмосферу. И они не хотят, чтобы их процесс подготовки превратился в рутину, да и в постоянное выписывание с блокнотиком. Mm -hmm. То есть они хотят, чтобы за них полностью, вот, ну не то, что за них, может быть, вместе с ними, но помогли им воплотить их мечту, чтобы кто-то грамотно их провел. Но ну, самый простой пример это ремонт. Зачем мы нанимаем дизайнера? Да, Ведь все понятно вроде бы, ну, вот четыре стены, вот можно что-то сделать. Но когда мы видим то, что творит дизайнер, нам потом на голову не налазит, mm -hmm. как это можно было mm -hmm. сделать. Ну, в принципе, все, кто организует, Выселя сама стыкается с проблемой, еще а вижу, куда мы полизли и все одно выходит на людей, которые этим занимаются профессией. Конечно, плюс еще такой, к сожалению, есть вопрос, э, ну на, на всех, наверное, рынках он существует, на свадебном особенно очень мало профессионалов, и мы иногда сталкиваемся с тем, что невеста звонит нам за два дня в истерике и кричит. Э, мой фотограф сказал, что он на эту дату не работает или что он передумал или что ему больше заплатили или что он забыл. И вот это самое печальное, когда просят помогите, дайте кого-нибудь или там ведущего. Бывает такая. Да, и они звонят уже именно к организатору, потому что понимают, что ну, это есть некая ответственность. Сколько вы готовитесь для того, чтобы организовать Василия? Вот реально, зад, за сколько требует, вот, вам замовление и сколько подготовка вот видите, У нас два колоссально огромные свадьбы, вот сумасшедшие, за месяц, который мы готовим. Просто потому, что клиент приходит, он привык, что у него есть деньги, что он их дает, и это быстро решается. То есть это, конечно, для нас стресс. Потому mm -hmm. что приходится очень быстро, и мы не всегда в сезон можем найти свободные даты. Мы, ну, то есть вот с таким вопросом сталкиваемся. 홀. Да. Mm. Давайте, вы организовали усилия. Да. Не все сподобалось можно сказать, не сподобилось. Вы грошей повертаете, Чи повертаете, скажем, в биссюто а, какие-нибудь бывало у вас такие выпад? А, у нас, к счастью, не было таких, а, ну никогда таких случаев не было, чтобы людям не понравилось, потому что естественно мы заранее максимально с клиентом все моменты оговариваем. Но естественно мы являемся гарантом, и если не дай бог что-то на свадьбе происходит не так, то вопрос финансов, естественно, он возвращается. Но вы же понимаете, что для людей ну нельзя сказать, извини, у нас с ведущим сегодня как-то не сложилось. Филзу, Фотографии там, твои не получились, держи тебе деньги, иди гуляй. То есть нет, естественно, мы стараемся максимально все это перекрывать, и поскольку мы агентство ну, хорошего уровня, то мы не можем себе такого позволить, потому что на следующий день мы можем не проснуться. Ольга Ермилова, сильный организатор, звертайтесь до ней, если хотите вытратить минимум одну тысячу долларов бюджету на людину. Ольга, спасибо вам, вы были не перевершены. Попереду один из найкрутейших, не публичных, Цільних ведучих Сергій Пушкін. Ну і звичайно, хто у нас буде? Хто а у, нас? у нас буде музичний гість на подарує ще одну композицію? Чудову лізава дякую лізавасабієм.